Хотите узнать, как писать сообщения, чтобы на них отвечали девушки, и более того, чтобы они им даже нравились? Тогда это видео вам подходит. Всем привет! Вы на канале Психология без фанатизма, а значит с вами я, Фомин Никита, и мой несменный соведущий Мистер Спич. Тема «Как писать заходящие девушкам сообщения», часть 2. Ребят, давайте расскажу, о чем это видео. Есть хорошая новость. Тема «Как писать заходящие девушкам сообщения» достаточно простая, но в ней есть несколько важных моментов. Поэтому для лучшего усвоения я решил разделить ее на 2 части. В прошлом ролике разбирали технологию написания сообщения, где в качестве хука, так называемого крючка внимания, мы использовали комплимент. Рекомендую ознакомиться с тем видео. В этом ролике рассмотрим технику, когда в переписку будем входить через контекстуальную открывашку. Кстати, навыки в переписке в нашем информационном мире – это лучшая таблетка от изолированной жизни. Она поможет не только в построении и удержании любовных отношений, но и во всех остальных сферах коммуникации. В деловой переписке, в переписке с друзьями и так далее. Хотите освоить? В финальной части видео мы разберем конкретный, наглядный пример из моей жизни, чтобы вам все точно стало ясно. А моя главная задача в том, чтобы вы убедились, что это на самом деле легко, и девушки на это очень положительно реагируют. У вас на телефоне вся память будет забита контактами. Погнали разбираться! Первое. Что такое контекстуальная техника общения? Ребят, давайте сначала в целом контекстуальную технику рассмотрим, а потом перейдем конкретно к переписке. Вот как это работает в жизни. Вы стоите на светофоре, рядом с вами приятная девушка, и вы хотите с ней познакомиться, но, естественно, не знаете как. Вдруг мимо вас проезжает машина. Она поднимает брызги из лужи, и они летят прямо в вас. Но в последний момент вы и девушка, конечно же, отскакиваете. Что вы скажете? Скажу: гори в аду, тварь безмозглая! И к кому в таком случае будет направлено сообщение? Не девушке же, водителю этому тупому. А вы что, с ним хотите познакомиться? Ты чё, психолог? Хватит в Москву ездить, это вы там с водителями знакомитесь. Тогда зачем он тебе нужен? Адресуй свое высказывание девушке. Типа, мы сработали так синхронно, прям как напарники. Это знаки. Надо сделать паузу. Может, кофе выпьем? Все просто, но по делу. Мы сработали синхронно, как напарники. Это присоединение. Чуть советов от Вселенной, что нужно взять паузу. Обычно девушки к этому чуткие. Вселенную, эзотерику они уважают. И финалем предложением попить вместе кофе. Бам! Бум! Вот она, контекстуальная открывашка. Идеально работает в живом общении. И тем более в письменном. Чуть позже рассмотрим. Запомнили? Что-то происходит. Это контекст. Вы как-нибудь оригинально комментите. А если она пукнет, это тоже комментим? В том случае, если вы будущая парочка капрофилов, то да. Ребят, весь контент, который я не выкладываю на YouTube, вы сможете найти на моем Boosty. Видеоурок «Как писать девушкам заходящие сообщения» уже там. Так что переходите на Boosty, знакомьтесь с материалом и обязательно подписывайтесь. Там будет куча новых пополнений. Ну а мы продолжаем. Второе. Контекстуальная техника общения в переписке. Ребят, применять контекстуальную технику в переписке еще проще, чем в жизни. Во-первых, по щам не получите. Шучу, конечно. В жизни за обращение к девушке тоже не получите. Им даже это нравится. Вот их мужикам не нравится. С ними будьте поаккуратнее. Короче, в переписке вообще без проблем по контексту залететь в разговор. В сетях можно комментить фото, потом разговор с этого раскручивать. В сетях видны увлечения, статусы девушки, или парня, кого там вам надо. Типа грустно, пошла на тренировку. И вы тут же заявляетесь с подходящим комментарием или комплиментом. Можете новую прическу оценить, да все что угодно. Короче, есть какие-то исходные, вы их докручиваете под свой результат. Это может быть оценка, комментарий или комплимент. Секс можно сразу предлагать?
Отложим такие предложения хотя бы до 5-го свидания. Почему до 5-го? Потому что 5-го у меня зарплата. Третье. Контекстуальное сообщение на происходящее в реальном мире. Так, ребят, на всякий случай уточню. Контекстуальное сообщение применяем не только работая с данными из сетей, но также, как и в общем примере, с тем, что произошло в реальной жизни. Вы работаете вместе в офисе, что-то произошло. Ваш коммент. Диапазон для начала переписки самый широкий. Пишем про все, что угодно. Зацепиться можно за новое задание от босса, за новое платье. За ее нового бойфренда тоже можно зацепиться? Да пофиг нам на ее бойфренда. Пока нет кольца, всегда пишем. Только придется делать это еще искуснее, чтобы обойти конкурентов. Четвертое. Разбор живого примера. Ребят, сейчас я приведу вам реальный пример, как я в обычной переписке применяю контекстуальную технику комплимента. Мы с ребятами пару лет назад ставили спектакль. Потом все продолжили жить своими жизнями и вот решили снова собраться. Организатор встречи Кристина уточняет. Короче, встречаемся во вторник в 20:00 в «Нет проблем» баре. Почти все ответили, я молчу. Наверное, блок пилил. Она продолжает выяснять. А Никита и Олег присоединятся? Я слегка меняю контекст ее слов, перевожу к смыслу, что я ей интересен, и пишу. Я так и знал, Кристиночка, что ты по мне скучаешь. Да если хочешь, я даже раньше всех могу прийти и позже всех остаться. Да, конечно, буду. Она смеется, ставит лайки, пишет. В своем репертуаре. Тут я замечаю, что у нее на аватарке черная шляпа с такими широкими полями. И вспоминаю, что у меня на одной из фотосессий был подобный образ. Соединяю два этих обстоятельства в один контекст и высылаю фотку в похожем образе. При этом добиваю шуткой. Просто мы с тобой так похожи. Ребят, можно и так применять контекстуальный подход. Все просто. Главное начать делать и точить свое ремесло. Представляю, как тебе жена голову точит после таких контекстуальных подкатов к чужим дамочкам. Я только ради науки и подписчиков. Все для вас. Разобрали очередную важную тему, как писать заходящие девушкам сообщения. Давайте еще раз пробежимся по ее основным пунктам. Первое. Что такое контекстуальная техника общения? Второе. Контекстуальная техника общения в переписке. Третье. Контекстуальное сообщение на происходящее в реальном мире. И четвертое. Разбор живого примера. Народ, пишите свои комменты, что вы думаете об этом видео. Пишите сюда на YouTube, пишите в телегу. Давайте разбираться вместе. Нам очень важно ваше мнение. Все, ребят, чао. Это была «Психология без фанатизма». Залетайте еще, мы вас ждем. А пока подписывайтесь и пальцы вверх.